Международная команда хирургов завершила предварительные испытания и готова провести первую в мире операцию по пересадке человеку головы. Об этом сообщил итальянский нейрохирург, главный идеолог проекта Серджио Канавера. Первым пациентом добровольно согласился стать россиянин Валерий Спиридонов. 31-летний программист из Владимира страдает от синдрома Вердинга-Хоффмана. При таком диагнозе мышцы и скелет больного еще в раннем детстве останавливаются в развитии. С каждым годом болезнь прогрессирует, и Валерию все труднее контролировать свою. 2017 год, и ученые надеются, что проблем с ее проведением в России не будет. По подсчетам Канавера, она займет 36 часов. Сейчас хирурги и пациент ищут спонсоров. Необходимо собрать $20 миллионов.